Значит, ребят, у кого тормоза вибрейки и при торможении раздается такой скрип, писк, значит, что мы делаем? Проблема в чем? Вот колодка, видим, она вот так зеркалит, отблескивает. Ее надо притереть. Что я делаю? Беру наждачку, вот, просто ложим на прямую ровную поверхность и трем. Берем колодку ровно по плоскости и трем туда-сюда. До того момента, когда вот тут не будет уже блестеть колодка. Ну вот практически вот еще в центре чуть-чуть подтереть. Вот, уже вот нету ничего. Вот ровная матовая поверхность. И не надо никаких наждаков, как рассказывают, там что только на наждаке ее можно подправить. Ровную поверхность вот на подоконнике положил наждачку и тихонечко чик-чик-чик притер и все. И все поставим на место, ничего не будет скрипеть. Так что имейте в виду, можете брать любую. Даже можно брусочек, если у кого нет наждачки, который ножи точить. И все, об него раз-раз притерли, и все хорошо.